Если я живой вернусь домой, это будет счастье. Офигеть, блин. Вот из-за этого я лез. Фу. Ну, сейчас остается надеяться, что спиннинг не уплывет с той стороны. Просто ползи. И когда вы смотрите вот этот вот материал про этот дворец, просто каждый раз себя спрашиваете, а при чем здесь Путин? Так он вообще не цепляет. Приехали? Так у тебя фара работает. А? Фара работает. Потому что зажигание включено. О, какие-то придурки местные катаются. Кто как обзывается, тот так и называется. Пошло. Давление пошло. Сейчас это... Видишь, иди. Потому что все. Сзади тебя дрова. Молодец, молодец. Тихо, тихо. Белый. Белый. Молодец. Сашка! Ты откуда? Сашка! А откуда ты знаешь? Откуда знаешь? Привет. Здорово, Сан Привет. Саныч. Черный. Иди сюда. Что ты? Что там хорошо? Ой, белый пришел.